Привет, друзья! Сегодня отличный день, 26 марта. Во-первых, у моего дружища Димончика сегодня день рождения. Димончик, я не знаю, смотришь ли ты мои видео или нет в Питере. Возможно, нет, потому что ты говорил, что ты YouTube не смотришь. Но если ты вдруг смотришь, я тебя поздравляю от души с Нюшкой. Я очень по вам скучаю. Хотелось бы отметить этот праздник вместе с тобой, но, увы, я слишком далеко. Ну, ты знаешь, я теперь не такой весельчак, как раньше. Так уже, как полагается, не отметить. Вот такой вот я дурачок хожу, сам с собой разговариваю, люди смотрят. Костя, что за дебил? Ну что, я уж привыкаю немножко к этому. Для начала хочу наконец-то сказать, а то много спрашивают, откуда я знаю Веронику Высоких. Она советник мэра по туризму. Кто начинает там думать, вот я там блатной, я проект какой-то там, работаю на администрацию. Ничего не работаю ни на кого. На ваших глазах я начал всю эту деятельность. Здесь же вот на Орджоникидзе я снимал свое первое видео, ходил. Все было на ваших глазах. Я говорю, что все импровизация, действительно так. Кто не верит, ну что я могу сделать? Я ничего не скрываю, не скрывать нечего. Все с вами, каждый шаг. Я вообще не знал, что меня ждет. Не представлял даже. И вот так вот все завертелось. Очень круто завертелось. Смотрят. Все ходят. Что за больной чувак? Весна началась. Повылазили. В общем, суть какая. Вероника мне предложила очень интересный проект. Предложила в нем поучаствовать. А именно ралли Рейд Баймикон. Представляете? Баймикон. На праздник Полюс холода. Боюсь, конечно, сглазить, потому что еще никто никуда не уехал. И не думал, что у меня получится. Все-таки мне необходимо зарабатывать на жизнь. Без этого ничего не будет. Если я не буду зарабатывать здесь, то мне придется уехать обратно. А я этого не хочу. Спасибо моим коллегам, моим соратникам, что все-таки вроде бы как-то получается все организовать. Я реально очень вам благодарен. Вы не представляете, как для меня это важно. И вообще, когда мне это предложение впервые от Вероники поступило, Вероник, спасибо большое за него. Ну, действительно, я был просто, да ладно, как так? Баймикон, неужели? Серьезно, что ли? Да ну. Но когда я понимал, что мне вообще это будет крайне-крайне тяжело сделать и вообще невозможно, то, ну, я смирился, что не получится и не получится. Поэтому даже об этом не заикался до этого. Но вроде как сложились обстоятельства удачным образом. Все потихоньку получается. И мы едем. Вот, в общем, администрация города Якутска впервые участвует в этом ралли. И, собственно, мне предложили войти в состав команды. Представляете, как круто? Буду все снимать, все детально. Я все увижу своими глазами, и значит, увидите и вы. Я вам это обещаю. Я передам по максимуму все, что я там увижу. Можете считать, что вы, сидя дома, лежа отдыхая на диване, смотря мои ролики, можете посетить Баймикон, кто там еще не был. Потому что я знаю, что многие местные там еще ни разу не были. Это не так просто попасть туда, не так дешево. Но вот мне выпал такой уникальный шанс. Я ему очень-очень рад. Вы не представляете, насколько. Сейчас просто эмоций я своих не могу передать. Ну, наверное, это все будет. Я боюсь. Я боюсь, что не получится. Еще, поэтому у меня такое волнение стрёмное. Но когда уже буду в дороге, уже понятно, что все, я еду. Тогда смогу расслабиться. Нормально все рассказать, все передать. Вот, так что, скорее всего, с видео сейчас по времени на этой неделе. Не знаю, как, ну, наверное, во вторник тоже, в субботу. Не знаю, либо что-то старенькое выложу, что уже готово из своей старой жизни. Есть у меня там интересные видяшки о Карелии, о Питере. Так что по времени, потому что там и связи, скорее всего, толком не будет. И буду, наверное, сразу делать сам Баймикон. Ну, начну сразу монтировать. Скорее всего, несколько серий получится у меня. Буду потихоньку выкладывать. Кстати, я пытался посмотреть на ютубе видео о Баймиконе. Что-нибудь такое, чтобы было понятно, что это и как там. Но ничего не нашел. И это хорошо. Потому что я могу быть первым, кто подробно снимет праздник Полюс холода. Кто снимет дорогу до Баймикона. Я сейчас в руках держу две камеры. Я купил себе GoPro 7. Я пока не могу понять, насколько она лучше снимает. И она подходит для блогов. Ну вот именно для таких вот. Конечно, когда ты снимаешь на лбу, экшен, там все ты двигаешься, да, она просто очень крута. Там четкость, стабилизация нереальнейшая.
Но как будто бы как-то непривычное изображение, слишком четкое. Я привык на моей старой камере так попроще. Надо улучшать качество. Надо стараться быть лучше, интереснее. Так, ну что, я снова в Ледовом городке. Сегодня у нас официальное открытие ралли. 27 марта. Вот выстраиваются участники. Вот наша Toyota Hiace. Сейчас переоденемся в форму. А вот и наш мэр Якутска к нам пришла тоже проводить команду. Что, я оделся? Сейчас официальный старт будет. А завтра с утра в 7 где-то мы в 7:30 выезжаем, собираемся. Я сегодня, конечно, очень устал, чтобы закончить все сегодняшние дела. Психологически так вымотался. Поэтому, может быть, очень бодренько не получится осветить старт. Но я постараюсь это сделать уже в поездке. Добрый вечер, дорогие гости и жители нашей столицы. Сегодня в Ледовом городке «Северное сияние» мы торжественно открываем фестиваль «Путешествие на полюс холода» и даем старт чемпионата Республики Саха-Якутия по ралли-рейду «Полюс холода 2019». Слово для приветствия предоставляется министру предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия Ирине Сергеевне Высоких. Приветствую всех участников торжественного старта ралли-рейда. Как человек, который не раз преодолевал это расстояние до Емиконского района, я хочу, конечно, пожелать удачи. Вы вернетесь лучшей версией себя. Потому что действительно сейчас один из основных вызовов, из основных челленджей экстремального туризма – это вызов самому себе. И мы, Якутия, даем такую возможность. Участники ралли-рейда посетят 5 муниципальных районов. Старт начинается из города Якутска. Слово предоставляется главе городского округа город Якутск Сардане Владимировне Авксентьевой. Уважаемые участники, уважаемые команды ралли-рейда, вы знаете, я по-хорошему вам завидую, потому что вам предстоит увидеть такие красоты, такие места, такое богатство нашей природы, о котором вы обязательно должны рассказать всем, кого вы знаете. Мы сегодня снаряжаем также и команду окружной администрации города Якутска, и лидер команды, значит, мой советник по туризму Вероника Юрьевна Высоких, которая также намерена сама лично проехать за рулем, и также в команде у нас начальник управления образования города Якутска, у которого есть очень почетная миссия. Значит, вот в рамках года консолидации, в рамках года добрососедства, который объявлен в городе Якутске, значит, навести мостики дружбы с учреждениями образования тех районов, улусов, через которые вы проедете, а также будет подписано соглашение с управлением образования Емиконского улуса. Поздравляю вас всех! Удачной вам дороги, хорошо съездить, удачно вернуться. 1 декабря на площади Орджоникидзе с разрешения зимы Ческан передал Деду Морозу символ холода, который отправился в большое путешествие по всей стране, чтобы в каждом регионе запустить зиму из волшебного кристалла. Пришло время вернуть символ на родину. И сегодня якутская зима из рук главы городского округа город Якутск Сарданы Владимировны Авксентьевой вновь принимает символ холода, чтобы вместе с участниками фестиваля «Путешествие на полюс холода» ввести символ по Емикон в резиденцию Ческана. Экипажи к машинам! Ну что, вот наша команда вместе с Димой. Но познакомимся в дороге попозже.
Сейчас пока вступительное фотографирование. Ну вот еще раз ледовый городок, вечернее время. Со всех сторон всех снимает. Это же символ холода. Так что, друзья, я увезу зиму от вас с Якутска. Всем привет! Вот. Вы тоже едете, да? Ну что, раз уж я здесь, в ледовом городке оказалось вечернее время, быстренько поснимаю. Зацените, кто не был, как здесь красиво вечером, когда все светится. Ну что, вот мы и стартуем. 2000 километров. Маршрут у нас веселый. Говорят, что нужно было большим мужеством, чтобы его проехать. Я чуть не знал, что там так все серьезно. Не знаю, посмотрим. Так что не скучайте. Скоро вернусь.